Сәлем, дуслар! Сегодня новый подкаст с проектом Әйдә онлайн. Мин Алсу, бүген эш турында сөйләшәбез. У проекта Әйдә онлайн есть также курс татарский для начинающих, который вы можете найти на сайте ozatlyk.org/әйдә, а также во всех наших соцсетях. Мы есть ВКонтакте, в Инстаграме, на YouTube, а также в Facebook. Найдете нас Әйдә онлайн. Изучаем татарский. Татарский для продолжающих проекта Әйдә онлайн. Первый вопрос о работе. Кем ты работаешь? Где ты работаешь? Син кем булып эшлисең? Син кайда эшлисең? Син кем булып эшлисең? Син кайда эшлисең? Что сказать, если на данный момент вы не работаете? Әлегә мин эшсез. Пока я безработный. Безработная. Әлегә мин эшсез. Мин пенсиядә. Я на пенсии. Мин лаяклы ялда. Пенсия считается заслуженным отдыхом. Лаяклы – заслуженный. Лаяклы ялда – на заслуженном отдыхе. Эш эзлим. Ищу работу. Эш эзлим. Если же работа у вас есть, то первое, что вы можете сказать, это назвать свою профессию. Мин IT белгеше. Думаю, переводить не надо. Мин IT белгеше. Мин табиб. Я врач. Мин табиб. Небольшой список профессий есть на нашем уроке на сайте ozatlyk.org/әйдә. Сейчас мы слушаем 9-й урок «Кайда эшлисең» курса «Татарский для продолжающих». А вот несколько слов. Мин эшмәкәр. Я предприниматель. Минем үз бизнесом бар. У меня есть свой бизнес. Минем үз бизнесом бар. Конечно, собеседнику интересно знать, что именно входит в ваши обязанности, чем именно вы занимаетесь на работе. Мин идарә итәм. Я руковожу. Мин идарә итәм. Мин бүлек башлыгы. Я начальник отдела. Бүлек башлыгы. Мин киңәшләр бирәм. Консультирую. Киңәшләр бирәм. Мин тәэмин итүче. Я отдел снабжения. Мин тәэмин итүче. Обеспечиваю программами или другими продуктами. А сейчас потренируемся. Предлагаем вам диалог. Дуслар, хәлләр ничек? Кайда эшлисез? Хәлләр әкрен генә. Мин Газпромда эшлим. Газпромда кем булып? Бер бүлекне җитәклим. Әйдә сөйлә инде, нинди бүлек? Трейдинг бүлеге. Акцияләр алу-сату инде минем яраткан. Шәп. Сез беләсезме соң, безнең Нияз архитектура университетын тәмамлаган. Бер көнне аны безнең ширкәттә күрдем. Ул хәзер бездә яңа проектлар төзи. Building Information Modeling технологиясын гамәлгә ашыра. Кит инде, безнең Ниязмы? Әйе инде. Ну, Нияз. Мин әлегә эшсез. Нишләп? Эшең әйбәт иде бит. Инде хәзер нишлисең? Эш эзлисеңме? Юк, үз бизнесым турында хыялланам. Барып чыкса. Нинди сферада? Юриспруденция. Ярар, безгә юридик киңәш бирерсең алайса. А что это такая за форма? Бирерсең. Будущее время в татарском языке может быть нескольких видов. С первым определенным видом мы с вами познакомились в прошлом подкасте. А если действие может произойти, а может и не произойти? Для этого в татарском языке есть отдельное время. В этом случае к нам придет на помощь неопределенное будущее время. Давайте разбираться. Итак, если действие в будущем может произойти, а может и не произойти, то мы добавляем к основе слова аффиксы. Разберем на примерах. Есть прогноз букмекера, в котором предполагается, что победителем станет Данкан Лоуренс из Голландии. На татарском языке вы скажете так. Данкан Лоуренс беренче уран олар. Данкан Лоуренс получит
первое место. Вторая ситуация. Фанат Данка Лоуренса Нияз уверен, что он получит первое место. Об этом он написал в Инстаграме. Данкан Лоуренс беренші уран олашак. Данкан Лоуренс получит первое место. Когда же и к чему мы добавляем аффиксы? Если глагол в повелительном наклонении оканчивается на гласную букву, то добавляем «р». Например, «эшле», «эшлер». Наверное, он будет работать. Если глагол в повелительном наклонении заканчивается на согласную, то добавляется суффикс «р». Например, «all» – «бери», «олар» – «наверное, возьмет». Если глагол имеет один слог, в корне только одна гласная, заканчивается на «л», «р» или «е», мы добавляем окончание «ор» или «р». Другие примеры можете посмотреть на нашем уроке на сайте ozatliq.org/eyda. Мы разбираем урок «Койда эшлисен». Татарский для продолжающих проекта Эйда онлайн. Лениза съела 3 Макфлори за один раз. Незнакомец, наблюдавший за ней, подумал: «Тамага ауыртыр инде бу кызның». Наверное, у этой девушки заболит горло. «Тамага ауыртыр инде бу кызның». Тимур каждое утро на завтрак ест творог. Тимурның сүйекләре нык булыр. У Тимура, наверное, будут крепкими кости. Гузель хорошо разбирается в биологии, особенно ей интересна микробиология. Гузель – микробиолог булыр. Гузель, наверное, станет микробиологом. Ну и в конце урока, как обычно, интересные факты. Знаете ли вы, у кого самая высокооплачиваемая работа в мире? Беренче – хирург. Икенче – теш табибы, стоматолог. Үшінші орында – юғары жетекшілер, руководители, менеджеры высшего звена. Имеется в виду бизнес. Дүртінші орында IT білгіші. Бишінші орында реклама білгіші, маркетолог. Алтыншы орында инженер. Жетінші орында хукукшы. Сегізінші орында иқтисад білгіші. Тоғызыншы орында оқытушы. 10-ші орында дизайнер. Наш урок подошел к концу. Надеемся, что он вам понравился, и полученные знания вы можете использовать прямо сейчас. Посмотрите видео, которое мы сделали про профессии на нашем сайте ozatliq.org/eyda. Вы слушали подкаст курса «Татарский для продолжающих». Мы есть в каждой соцсети, а именно ВКонтакте, в Телеграме, Facebook, Инстаграме и в YouTube. Эйда онлайн. Изучаем татарский. Сау болыңыз.